Так, ну что у нас? Погоня за помидоркой. Хватай ее. Да, извините, что грязное стекло. Как получилось. Он тут вообще грязный автомобиль. Товарищи, куда я вообще попал? Что за цирк? Ну, смотрите, при нахождении в Манчжурию Билайн. В общем, Билайн ловит и Мегафон ловит. Не знаю, вот Мегафон, видите? Билайн даже лучше ловит. Что за цирк? Первое впечатление, конечно, в Манчжурии, что просто во сне находишься. Кстати, отель называется Матрешка, вот этот. Тем более после Забайкальска как-то здесь фактически-то не знаю сколько километров, 7. Еще я думал, что здесь одни русские машины, а тут одни китайцы на деле, и одни китайские тачки. То есть тут китайцы живут, а не русские туристы. Китайцы охотно фоткаются с любыми европеоидными. Славяне, не славяне. Урны, короче говоря. Блин, психика может это не переварить. Не выспался, тяжелый день сегодня на границе. Только что, я не говорю про Забайкалье, Чита и то как-то более спокойное и, как сказать, блеклое, что ли. Тут все яркое, толпа китайцев. Не знаю, ощущение, что то ли ты в дурдоме, то ли ты во сне. Что-то такое. Российский цирк. Ой, насколько я понимаю, в итоге я-то думал, Манчжурия для русских сделана, а Манчжурия для китайцев. Они сюда приезжают, вовсю фоткаются, то есть как бы как спекулируют на русской культуре, что ли, наслаждаются тут. Они все на фоне этих матрешек фоткаются, китайцы. Русских тут почти не видно, ни обмен валют не найти. В общем, так что Манчжурия скорее как русский район, русский район для китайцев. Я не знаю, как сказать. Ну тут китайцы все, вон они.
Вот они сплошь селфятся, фотографируются. О, вон как красиво. Отель «Матрешка» изнутри. И, конечно, не только я снимаю. Здесь такая клумба посередине. Зашел в отель «Матрешка» поменять рубли. А они говорят: нету здесь. Нету здесь. Хорошо, ход конем, ход конем. Достают доллары. Нету здесь. 贝尔第一家5A级景区，这里以中俄历史、文化、建筑、民俗风情为理念，推广浩娃剧场、演艺剧场、极限乐园。Ну и китайская хавка настоящая. Вот эта штука стоит 250 рублей. Они так орут вообще. Кстати, обмен валюты мы так и не нашли. Еду купили за рубли, но надо обязательно, как сказать, торговаться на тему сдачи. То есть они сдачу по отстойному курсу предлагают. Пришлось с ней пререкаться минут 5. Был у нее Palm Face Palm, прежде чем она выдала еще 4 юаня. Ну, порядка 35 рублей я у нее отжал. Что-то я поел, так поувереннее себя стал чувствовать уже на руле тут. Но тут любят посигналить, такие чуть что сразу пип-пип-пип-пип. Ну и смотрите, немножечко отъедешь от, в общем, от того района торгового, где цирк, и уже вот такие поля и тихая, знакомая нам русская природа. Так, ну вот и реальная Манчжурия пошла. Не те Кремли, а то, что здесь на самом деле происходит. Так сказать, исторические районы. Ну
В общем, вы поняли. У меня мозг просто на бикрень. Не знаю, что вообще не сходится. Я еду в тачке, в которой я там, не знаю, в Питере на дачу ездил. А сейчас я еду здесь, вот эти все иероглифы, дома, блин, люди, мопеды. Что происходит? О, Китай! Страна контраста. Да? Мой грязный пепелац вполне вписывается сюда, так что я просто как свой. Через железную дорогу мост. Ну, давайте, кто не верит. Вот так просто щелк. Чуть-чуть на границе постояли. Просто в другом мире. Даже поезда другие. Да-да-да. Лес, лес, лес стоит. Но не в виде бревна, а он обработанный. На вагоне было написано транслес на одном. Транслес. И пахнет здесь древесиной, да, как в лесу. Я думал, Манчжурия такой туристический клочок земли. Причем я думал, Манчжурия клочок земли, ориентированный на русских для отдыха. На деле здесь и деревня местных, такая старый район, где китайцы что-то работают, что делают. И район для туристов, опять же, для китайских. Ну и русские здесь тоже, конечно, есть, но их просто капля. Там он вокзал с той стороны, с куполом. Вот сейчас заселились вот в такую гостиницу у вокзала. Да, ну, попозже вам ее покажу. Но факт, что и Билайн, и Мегафон здесь ловят, вот это круто. В общем, даже так у железной дороги. Так что это козырно. Вообще в другой стране здесь уже все по-другому, а связь родная. Никакого роуминга, просто супер. Местный Муслим Магомаев выступает на самолетном заводе. О-о-о-о! Отлично. Ура! Ура, товарищи! Да здравствует Мао Цзэдун, великий правитель, мудрый и все такое.